Блять! Ёб твою мать! Твою мать, блядь. Опачки. Что случилось? Ты когда перестраиваешь поворотник, я включай, ладно? Ты так что не понимаешь? А как не пойму, если поворотник не мигает? Нормально все было, блядь, не ведешь. Ну как, 2 раза, блядь? Мало людей вместе с пиццей. Баба за рулем. Есть! Есть нахуй! Твою мать, блядь. Ёб твою мать, Слава, ради бога, ты подальше отходи.
Не нарушай правила. Куда ты лезешь? Куда ты лезешь? Куда ты лезешь? Недоумок.